Привет, это майор в отставке и снова со своим мнением. Сегодня пару слов кратко о том, кто такой мистер Трамп и что он делает реально на данный момент. Сегодня не будет сложных теорий, только факты и выводы, к которым невозможно не прийти, если вы еще умеете мыслить критически. Ставьте лайки, подписывайтесь и погнали. Глядя на то, что творит президент Трамп в последнее время, в последние дни, мысли возникают только одни. Он сливает мировую систему безопасности, которую строили, я напомню, на протяжении десятилетий после Второй мировой войны. И это, друзья, черт возьми, не громкие слова, это реальность, которую мы наблюдаем каждый день почти с самого момента его избрания. Помнятся первые слова экспертов в политике, типа «Трамп сильный и, черт возьми, непредсказуемый лидер, и он уж точно даст просраться Путину». Но, судя по всему, выходит пока наоборот. Трамп выглядит, мягко говоря, неважно. Система, которая держала мир в безопасности, теперь валится как карточный домик, и начало этому положил именно президент США Дональд Трамп. Если о Путине говорить нечего, он просто ебнутый. Это, кстати, слова убитого им же Бориса Немцова. То есть он второй Гитлер, сформированный как и Гитлер, под давлением своих комплексов и психологических травм. Но поведение Трампа абсолютно непростительно. Я считаю, что это не просто политическая ошибка Трампа, это предательство всех фундаментальных принципов, на которых стоят США уже более 200 лет, я напомню. С момента инаугурации Трамп ведет себя как будто его главная задача не защищать мир, а обеспечить себе и Путину удобные условия для диалога без правил. Тут же вспоминаются конспирологические теории, то есть пока еще конспирологические, о том, что Трамп это якобы агент КГБ под псевдонимом, мать его, Краснов. Давайте опять вспомним недавний двухчасовой телефонный разговор Трампа с Путиным. По итогам Трамп бодро рапортовал, что все прошло якобы отлично. Стороны немедленно начнут какие-то переговоры о мире. Дональд, твою мать, ты серьезно, что ли? Конкретики ноль. Об этих фантастических переговорах твердят уже который месяц. И вот опять. Ни гарантий, ни жестких позиций, ни даже попытки надавить на Кремль. Более того, Трамп открыто исключает санкции против России и постоянно повторяет: Россия и Украина должны сами договориться, США вмешиваться не будут. В общем, европейские лидеры, мягко говоря, находятся в шоке, общество в недоумении. Я не удивлюсь, что Путин со своими придворными, разумеется, аплодирует стоя. Америка самоустраняется, США вновь, как и накануне Второй мировой войны, избирают путь изоляционизма и невмешательства. Военная помощь от США Украине ограничена. А Владимир теперь друг, который устал от войны. Бедняжка, сука. В итоге Россия получает карт-бланш на любые военные авантюры. Вторая мировая четко показала, когда Америка отходит в сторону и начинает играть в изоляционизм, это всегда заканчивается мировой катастрофой. Именно в этом направлении, на мой взгляд, то есть я так считаю, сейчас движется администрация Трампа. Умышленно происходит это или нет, я думаю, что скоро мы все об этом узнаем. Но лично мне становится все сложнее верить в то, что Трамп действует из наивности или из искренней заботы о своей стране. Все больше похоже на сознательную работу по разрушению всей системы сдержек и противовесов. Потому что если ты дружишь с человеком, который каждую неделю уничтожает чужие города и убивает детей, тебе либо наплевать, либо ты сознательный соучастник. Что им движет? Оставим этот вопрос. Я думаю, что ответ на него будет дан в ближайшем будущем. Трамп, на мой взгляд, уверенно движется к званию самого провального и самого неудачного президента Соединенных Штатов. Даже если вы были фанатом его показной жесткости, возьмем это слово в кавычки, конечно, и цирковых выступлений на митингах, объясните, где тут хоть какая-то ответственность перед страной? Ведь Америка всегда была на страже свободы и демократии. Сегодня он открыто торгует фундаментальными принципами демократии, предает союзников, дружит с диктаторами, а главное, топчет ногами репутацию Америки.
Я искренне сомневаюсь, что его собственные сторонники и однопартийцы простят такую откровенную сдачу интересов страны ради собственного эго и иллюзий о новом мировом порядке. Предательство демократии и своих обещаний – это не то, что забудется быстро, особенно в истории. Мой прогноз – Трамп столкнется с проблемами, от которых так просто вряд ли сможет отделаться. Ну а Путин лыбится, как какой-то дегенерат, которого каждый день чморили в подворотне, и вдруг внезапно обратили на него внимание. Потому что ни один американский президент возьмем за последние десятилетия не давал России столько свободы действий, как Трамп. Пока Трамп говорит о каком-то новом этапе переговоров, Путин спокойно строит новые базы, усиливает группировку войск и требует от Украины, как он это называет, устранения первопричин, то есть отказа от суверенитета. Вся эта дипломатическая тягомотина, назовем ее так, нужна Кремлю лишь для одного, для того, чтобы выиграть время, перегруппироваться и продолжать войну. А Трамп ему в этом только помогает. Сегодня Трамп, на мой взгляд, это инструмент, с помощью которого Кремль медленно, но верно реализует свои планы. Американский изоляционизм – это, скажем так, новая возможность для Путина убивать, шантажировать и диктовать свои условия Европе. Если это не осознанное предательство, то что тогда? Наивность, глупость или бизнес по сдаче свободного мира? Хотелось бы, конечно, услышать ответ от Трампа, но вряд ли мы его когда-то услышим. Это было мое мнение майора в отставке. Ну, а вот вы верите, что этот человек со светлыми волосами вообще способен понять, с кем и чем он имеет дело? Или, может, он как раз-то и понимает и действует так осознанно? Наблюдаем ли мы уже точку невозврата? Пишите свои мысли в комментариях. Ставьте лайк и подписывайтесь, чтобы это видео не утонуло в потоке пропаганды и алгоритмах YouTube. Всем удачи, берегите себя, всем пока.